хочу вот огласить одну свою такую, я думаю, меня многие поддержат мысль. Вот ради чего мы живем, ради чего мы здесь собрались. Я лично меня тронуло когда-то одно свидетельство одного священника, который рассказал, что это было в городе Херсоне, и они нашли на мусорке коробки из-под телевизора, жили брат и сестра, девочке было три года, а брату было пять лет. И брат ее, как сутенер, давал эту девочку плеч, плечевика, знаете, дальнобойщикам. И вы знаете, когда я это услышал, вот просто я не мог, мой разум не мещал вообще, что это может вообще-то быть среди человека. И вы знаете, вот на украинском языке как воно болыть. Болыть, потому что у нас каждого есть дети, у меня самого есть дети. И я понял одну вещь я просто так вот жить не смогу и я сразу начал общественную деятельность и мы вступили в общественный совет полтавы сначала и так далее вот но я услышал такую вещь один встал человек и говорит мы здесь собрались ради того чтобы сделать э, хорошие шляхи в нашем городе вы знаете мне тут просто сказала вот, нет я не хочу хорошие дороги в городе которые усеялись шприцами с под наркотиков. Я не хочу, где, где вдоль дорог этих стоят проститутки. Я не хочу, что каждый день убивают пьяные родители, прохожих, водителей. Я не хочу таких дорог, где стоят взяточки, гаишники и так далее. Но я очень хочу возродить нашу нацию. Я очень хочу, чтобы мои дети, наши дети жили счастливо, чтобы они не переживали то, что мы. Я думаю, в этом вот и заключается наша общественная деятельность. Вот 80 лет назад в Штатах родился один темнокожий мальчик, его назвали в честь одного реформатора, очень серьезного, Мартин Лютик. Кинг, может все его знают. У него была, знаете, такая знаменитая его речь, она называлась «У меня есть мечта», в которой он выражал свое желание, чтобы видеть темнокожих людей свободными, равноправными, потому что они тогда были на уровне животных. После этого он был убит. Он погиб от рук убийцы. Но, друзья, сегодня в Америке темнокожий президент. Его мечта сбылась. Поэтому мы вот организовали у нас вот сейчас центр отцовства, почему? Потому что я понял, что причина всех вот этих бед, которые я только что перечислил, это безотцовщина. Поэтому наша задача возродить отцовство не таково просто в семье, а как таково. Почему? Потому что все мы должны понять, что если президент, как говорят, коррупционер, то он только будет видеть всех, знаете кого, своих подданных, которые должны на него работать. Но если президент отец, друзья, он будет видеть всех своих потенциальных детей последовательно. Он будет поднимать и заботиться об этом народе. Поэтому мы вот создали, у нас уже есть вот, пока один дом, где мы учим людей, молодых мужчин и не только молодых, всех желающих, кто хочет продолжить это дело отцовства, этики, эстетики, морали, мы даем им профессию. Вот, ну, я даже приглашаю вас, уже приглашал вот, посетить нас, чтобы вы увидели это своими глазами. Это только начало. Я глубоко уверен, что и вот Леся Владимировна, это людей, которых я знаю, с которыми я в одном духе, и э, Валерий Витальевич, и Юлия Александровна, и э, Андрей Николаевич, и Виталий Николаевич. То есть мы все пьяны вот этому Именно поднять Украину. Именно сделать здоровой Украину, Именно сделать счастливой Украину. Вот. Ну вот такая как бы моя для начала. Ну, или презентация, или слово, как хотите. Но я вам скажу честно, у меня это все болит, и я готов объединяться с вами. Я готов идти одним путем. Я готов добираться цели, чтобы действительно то, что мы сейчас начали, оно обязательно воплотилось. Спасибо вам всем за меня. Меня зовут Анна Васильевна, я тоже человек верующий, и как выяснилось, перед Богом мое призвание служить детям группы риска. И э, я не училась на это, не думала, но вот так вот, если Бог распорядился, я этим занялась. Mm -hmm. э, я есть директор благотворительного фонда Дудуму. И э, что, э, почему я здесь и э, почему э, тем, чем я занимаюсь, это очень важно, потому что мы выяснили, что самые незащищенные дети сироты, лишенные детской опеки, в сижу, это именно подростки, дети 15+, плюс, которые прошли ему верный порог в так называемый, и это просто дети, выброшенные на улицу, э, без надежды на то, что их кто-то поднимет из той ситуации, в которой они находятся. Вот. Поэтому мы э, волонтерские миссии, э, горячим сердцем, просто без финансирования сделали центр, первый такой пилотный проект, центр социализации э, подростков 15+. Плюс. Сейчас у нас уже э, 4 выпускника было, э, 8 мальчишек сейчас находится, это сложные мальчики, это для мальчиков центр. Вот. И благодаря Господу мы их социализируем, реабилитируем и отпускаем в общество. Не просто отпускаем, мы ищем своих знакомых, ищем людей, которые могли бы их поддержать, мы ставим их на работу, мы делаем так, чтобы ребенка был доход, когда он уже уходит от нас. И наша мечта сейчас, вот поскольку уже у нас выпускники, а э, центр сам дает возможность, чтобы ребенок побыл у нас год, э, поскольку мы в совместном проекте со службой справок детей, вот, то э, нам сейчас э, наша мечта построить для молодежи после 18 лет с такой же реабилитационной программой э, центры э, вернее, это социальное общежитие, чтобы дети, которые от нас ушли, могли бы продолжать репутационную программу. Потому что когда ребенок к нам поступает побитый и э, в 15 плюс, то года не хватает. То есть э, у нас куча проектов э, и куча амбиций. Я тоже хотела бы объединиться, потому что мы думаем о том, что э, столкнулись с той проблемой, что эти дети зависимые бывают, и нужно им детский центр для наркалка. Мы могли бы тоже здесь поучаствовать, потому что это горит. Вот. И у нас есть проект до дому, называется Батьевский сердце, там есть в Сыновлене, влаштувание в родину. То есть мы пытаемся охватить вот эту проблему полностью волонтерскими силами. Мы просто вот благодаря Господу вот это делаем. Ну вот так в двух словах я представилась. Хочу, конечно, познакомиться со всеми, объединиться и, если есть общие интересы, информация. Добрый день, меня зовут Каруина Лася Владимировна. Некоторое время назад была, жизненная ситуация была настолько проблемной, что мне мог помочь только центр реабилитации. Я прошла реабилитацию от наркотической зависимости, употребляла наркотики около 9 лет. И я не, я не рождена была такой. Я знаю, что я была дарованным, энергичным, талантливым ребенком, а так как мама нас пыталась э, вдвоем с братом воспитывать одна, что-то было упущено, и я пришла к абсолютно разбитой ситуации. Э -э так как в нашем государстве особо не решается проблема таких людей, то есть э -э люди все-таки склонны к тому, что это все-таки кайф, люди кайфуют, пускай они сами как-то им путаются с этой ситуацией. Так нет в Европе. Я уже объездила не одну европейскую страну, изучая, как в Норвегии, как в Германии, как в европейских странах относятся к людям, которые осознали, что они сбились с пути, они хотят восстановить свою жизнь. То у нас до этого, до этой категории людей нет дела. Сейчас уже 20 лет я в абсолютной свободе, то есть не только без наркотиков, даже без шампанского, сигарет и непонятных связей я могу радоваться жизни. Это, конечно, все тоже так же, слава Богу, потому что я тоже верующий человек. И была приглашена Юлия Викторовна, так как мы познакомились с ней под эгидой наших, моих общественных организаций, объединения общественных организаций «Жизнь на все 100%», которые насчитывают несколько благотворительных фондов на сегодняшний день которые насчитывают около там, больше 10 центров реабилитации. Это с одного человека произошло, представьте. С одного человека, то есть меня или того человека, который меня наставил, научил, как теперь обращаться со своей свободой, своей жизнью, что, мы, что я должна делать. То есть мне также стало не все равно. Женщина не должна сидеть в тюрьме, женщина не должна употреблять наркотики, женщина должна, должна стать матерью, как минимум. Да? И матерью не только для одного человека, но опять же, да, как от сами для всех мужчины должны быть, так и женщины должны быть матерью для всех, также людей. Потому что очень много боли, очень много страданий на этой земле. Милостью Божьей, я магистр международных отношений, то есть я уже получила за эти 20 лет и образование элитное, и эти организации, все это мы с Валерием Витальевичем, с моим ребятами, это уже мы начинаем, осваиваем. Но куда бы мы... Не обращались, куда бы мы, как бы мы ни собирались, это не, не первый круглый стол. Сколько этих уже круглых столов, квадратных столов уже. Мы прошли за эти годы волонтерской абсолютно, абсолютно альтруистическим методом, мы, с, мы помогаем людям, то есть это абсолютно бесплатно, то есть нам за это зарплату не платят, мы вынуждены работать. И вынуждены писать гранды, работать со спонсорами, чтобы прокормить на сегодняшний день. Один центр реабилитации, мы подсчитывали, по-моему, когда-то, а потом уже и считать перестали, да, Валерий что где-то прокормить один такой центр, насчитывающий 20-30 человек, 20. ну 20, 20. это, это где-то нужно ну, 100, минимум 120 тысяч гривен в год, чтобы хотя бы они раз в три дня мясо увидели, люди, которым нужно восстанавливаться. В тот момент, когда даже ближнее зарубежья, даже польская, в Польше реабилитационный центр государства, они, если человек действительно желает изменить свою жизнь к лучшему, стать полезным членом общества, еще и приносить какую-то пользу, они поддерживают всячески, то есть и до витамины, и до, и до влаштувания и так далее. Это делаем сейчас мы, и юридическое, и медицинское сопровождение, все, что только в силах, мы стараемся делать. Поэтому... Не хочу верить, что это очередной круглый стол, на котором мы познакомимся, как минимум подружимся и разойдемся такими, как мы сюда пришли, и как бы ничего не изменится. Очень верю, что это не очередная, не очередная встреча, а она будет максимально конструктивной, максимально полезной друг для друга, для этого государства, потому что я верю все равно в Украину, я все равно люблю эту страну поэтому я тут и работаю вот так вот, делаю такую работу, которую как бы особо государство еще кто-то... Ну, у нас есть уже отметки на государство, орден у меня есть по борьбе с наркокоррупцией и наркопреступностью. То есть наградили наконец-то за 20 лет хоть одним орденом. Ну, пускай там где-то у меня лежит, это не имеет значения. Мы не из-за наград и не из-за каких-то ну, особых привилегий это делаем. Мы это делаем, потому что когда-то кто-то протянул руку помощи мне, и я не могу теперь жить так, что, э, зная, что у кого-то есть какая-то боль, есть страх, есть какая-то безвыходная ситуация, и я не протяну руку помощи кому-то. Поэтому надеюсь, что я буду полезна. Э, моя скромная персона для вас, мой, мой опыт скромный. Потому что вот, недавно были в Норвегии, когда ты говоришь, что ты занимал, занимаешься помощью нарко-алкозависимым 20 лет, они там готовы тебя на руках носить. Ну, здесь как бы хотя бы познакомимся и подружимся, да? Пускай будем с -с совмещать наши усилия, потому что у нас был опыт работы с и беспризорными детьми, где мы только не были, по канализациям мы доставали и так далее. И э, это все у нас есть. Большие, куча наработок, куча опыта. Ну, вот так вот немножко, в двух словах. А там посмотрим, что мы можем еще сказать. Ну, лучше говорить делами, да? Лучше Спасибо. говорить поступками и делами. Спасибо. Я президент благотворительного фонда «Житья за роды людей» и глава общественной организации «Ледрожжиня» Пинночкин. Занимаюсь реабилитацией наркоалкозависимых людей, занимаюсь переселенцами из зоны АТО, кризисными семьями. На сегодняшний день у нас наших только 15 реабилитационных в Все дома куплены за свои деньги. Мы продумываем... Ну, Государство нам пока не помогает, но у нас есть один проект Винницкой области, где мы уже подготовили и подали все документы на то, чтобы вывести один центр на государственный уровень, чтобы район взял этот центр полностью на свое обеспечение. Вот. Вся документация за это время мы все собрали, все сделали. Занимаемся кризисными семьями, занимаемся людьми, которые сидят в местах лишения свободы, очень большое у нас внимание идет женщинам, которые сидят с детьми, в колониях с детьми. То есть мы туда ездим постоянно, занимаемся этим вопросом. На сегодняшний день я курирую порядка 100 реабилитационных центров по Украине. Мы охватываем, только наши организации охватывают четыре области. Это Сумская, Полтавская, Винницкая и Киевская и Киев. Черкасская. А, нет, а, да, и Черкасская, пять областей. В пяти областях мы находимся. Вот, что еще сказать. Хотелось бы объединиться, объединить наши усилия, у кого что как получается, поделиться опытом, как у кого все проводим активно, где берем все. Придумали мы такое, открылось нам городоубежище. Очень много мы людей собираем на улицах, очень много людей, которые просто попали в жизненные обстоятельства, когда они упали духом. То есть нормальные люди, все независимое, но руки опустились и ничего не могут. То есть кого-то на квартиру обманули, где-то кого-то еще. Мы таких людей собираем, забираем, даем им жилье, стараемся, стараем то есть как бы трудоустраиваем после реабилитации, духовной реабилитации. Мы люди верующие, я еще и пастор, вот, поэтому вот занимаемся такими людьми, и мы придумали такой У нас есть проект, ну, как города-убежище, где мы планируем, делаем свои бизнес-проекты какие-то, чтобы как хоть как-то себя прокормить и как-то себя обеспечить. В Киеве ребята, которые проходят реабилитацию, они занимаются строительством. У нас есть две строительные компании. Мы пока так, вот развиваемся. Хотим выйти на уровень, конечно, города. Ну, рынок так интересный такой рынок, что нас особо не пускают, надо, ну, нужны связи. Ну, ничего, слава Богу, все получается. Хотелось бы, конечно, делиться опытом, делиться, объединяться как-то, проводить. Проводим акции по магазинам, нам даются проводить акции, где мы собираем продукты, и эти продукты мы ну, сегодня мы охватываем. Я точно не помню, но порядка 177 кризисных, которые получают пойти. Есть у нас два офиса, один Новоровского, э, нам помогает одна ну, организация. Э, выделили нам такое помещение, маленькая комнатка, где мы можем собирать вещи. Их там сорти, ну, сортируют, и мы их раздаем кому надо. И также у нас есть маленький офис на Мельникова, где тоже приносят вещи. И мы эти вещи сортируем и раздаем тем, кому это надо. Вот, раздаем. Последний проект, дом? Для мамочек с детьми. Да, вот открыли мы недавно, неделю назад, проект для мам с детьми. Это уже у нас есть все дозволы, все разрешения, все документация. Мы наконец-то, благодаря одному из наших фондов, выкупили дом в Яготыне под Яготыном, село Фарбованное. Это от на 2 километра. Двухэтажный дом. Сейчас мы ищем средства, ищем возможности, как сделать там ремонт, утеплить фасад, сделать, ну там сантехника, слава Богу, там все есть, но оно в таком состоянии, что надо все реставрировать, изменить. Но занимаемся этим проектом, там уже есть люди. И очень много по городу социальных служб, которые уже знают об этом, и они уже у них есть целые очереди, чтобы поместить туда людей своих. Но мы пока вот готовимся, пока больше 10 мамочек с детьми мы принять не сможем. Поэтому пока возьмем 10 и будем думать, опять где брать помещение, как открываться. Много нам обещали, много обещали выделить, много хотели участвовать депутаты, много хотели участвовать вот разные. Но это как под свои проекты, под свои выборы, но так я, до дела особо нигде не доходило никогда. Вот это все были слова. Мы помогали это... на выборах, они выбрались. <с и спасибо. Они были. выбрались, и спасибо, до свидания. Извините, не получается. За рубль снимите помещение там в год э, или мы вам выделим, на самом деле ничего никому не выделялось, потому что это Ну, в общем, это целый процесс интересный у нас страна, государство, поэтому Идем в политику, может быть, ну, нас и накроет этим медным тазом, и может быть, что-то изменит в этой стране на самом деле. Вот так. Я вообще не знал, куда шел, я думал, приду помощи искать у Валерия Степановича, что будем строить и когда. Ну, чувствую, что действительно тема серьезная, актуальная. Другое, что оно уже становится такое, знаете, куда мы идем, ищем бедных, сами бедные, что-то тянем, что-то какое-то здание какое-то должно требовать, смешно Просто в каком государстве живем. Ну хорошо, что у вас сознание еще есть, вы думаете о них, что-то там жертвуете. А я, например, не хочу ничего жертвовать, я хочу жить, радоваться и видеть вокруг себя здоровых людей. В каком плане? Я сам один из заместителей президента, это по борьбе с наркоманией, с наркозависимостью, с наркобизнесом. У вас был Рома такой, есть один и второй Рома. У меня даже фотография с нами есть в генеральской форме. Вот. Я тогда начинал, думал, что это серьезное дело, мы сейчас охватим, захватим. Потом один спился, другой еще больше умудрился пропасть куда-то. Я их на охрану брал, даже казаками уставил. Я говорю так, как она есть, без преувеличения и без всякой трагедии. У меня свои проблемы есть, у меня шесть внуков, три жены и трое детей, и две правнучки. И один вечно попадает куда-то с этими наркоманами, кто-то его порежет, кто-то его дорежет, потом я его лечу. И сталкиваемся с каждым днем мы с этими проблемами, ситуациями. Но есть люди, которые за счет своих внутренних резервов хотят что-то сделать. Но если мы сегодня будем так постоянно искать протянутой рукой, кого-то находить, волонтера, давай что-то притащим, еще какое-то одеяло, там еще и подушку. Ну, неинтересно даже, честно говоря. Может быть, как это в Библии сказано, мертвыми будет заниматься мертвыми. А мне хотелось бы, чтобы мы объединились по таким брендам, и в том числе и ваша организация, она бы приходилась. Сегодня у нас бренд казахства осталось единственным, которое не запятнанное общество людей, которые веками складывались традиции. Постоянно они, когда в самые трудные минуты, объединялись и творили чудеса. И вытаскивали все сложные ситуации. Сегодня сложная ситуация. Я возглавляю э, спиртоварительство организаций украинского казахства. Это то, что все объединения крутые, они не крутые, старые или не старые, не молодые объединить в одну организацию, где бы видно, что есть казаки, если есть они есть. Мы проводим несколько конкретных заходов, едем в области открываем церкви, освещаем часовни, проводим заходы, посещаем те вот эти сложные проблемные места, которые были много веками складно во время войны. И я почувствовал, что казаки есть, и гимн поется, что казаки есть. Мы покажем, братцы, что мы казацкого рода, и душу и тело положим за нашу свободу. А это не случайные слова, это генетика, заложена в гимне. И сегодня, не важно, что вы сегодня не посвящались казаки, но вы живете в казахской державе. Поэтому на это никто не обращал внимания, может быть, им невыгодно, сильно мирно всего, потому что это сила. Если она поднимется, это начиная с такого возраста, у нас уже казачат, у нас есть школа, у нас есть уже университет, у нас уже есть академии, есть специальное назначение казацких подразделений. Может все. И поэтому под каким-то надо при этом таким объединяться, раз у вас чистые души и здоровые мозги и тело, то давайте мы действительно можем вместе будем общаться и будем где говорить что-то не ходить просить дать одеяло. Потом я кому-то комнату положу, которая без окон, без дверей, а потом я подарю кому-то, непонятно кому. Он пойдет, это пропьет, это одеяло и дальше будет то же самое. Сегодня надо оздоравливать.